Дослідження проводиться методом контент-аналізу, тобто це формалізований метод дослідження змісту медіа, і достовірність дослідження воно доходить до 95%. Таким чином, надійність таким чином, ці результати вони цілком. Релевантнее те ситуации, яка відбувається на великих сказать, каналах. Сказать, что контент-анализ, который проводится, осуществляется по классической такой ортодоксальной модели контент-анализа с выполнением всех требований, которые предъявляются к этому, к этому методу. Выборка состоит... Выборка состоит из вечерних выпусков, новостных выпусков, семьи, в данном случае, ведущих украинских каналов и осуществляется, и каждая одна неделя каждого месяца участвует в этой выборке. Кодировку осуществляет несколько обученных операторов с обязательным тестом и обязательным контролем вот до и после волны. Работают кодировщики по специально разработанной для этого проекта программе. То есть данные кодируются в компьютер, автоматически они сливаются в массив, и обработка происходит в в пакете э, надежность нашего мониторинга составляет 95 до 95 процентов, некоторые категории до 100 процентов. Это значительно превышает те нормы, которые предъявляются к э, подобным исследованиям. Эта волна, эти две волны, которые мы наблюдали сейчас, они, в общем-то, несколько отличаются от тех волн, которые мы проводили прежде, от большинства тех волн, потому как обычно мы делали мониторинг в периоде, предвыборном периоде, и соответственно, по, в общем-то, вполне понятным причинам, и, соответственно, новости предвыборных периодов более политически насыщенные, более политически напряженные, и как правило каналы разных медиахолдингов достаточно определенно сегментируются по своим политическим предпочтениям. Последние две волны это ситуация без выборов, это межвыборный период, а точнее говоря, это по прошествии года э, после смены власти. И две таких особенности мы можем зафиксировать э, в этих двух волнах. Э, Во-первых, это некоторая деполитизация новостей, которая наблюдается и фиксируется, и второе это заметные смещение новостей в представлении. Поля политики в сторону действующей власти. Данные таковы. Это распределение новостей по, таким, по отдельным блокам, международные новости, политические новости в Украине и новости, не имеющие политического характера. Вот то, что можно назвать деполитизацией, иллюстрируется вот этими данными. 22%, 14% составляют политические новости в этих волнах. если мы посмотрим на кривую этого показателя с 2004 года, где, в общем-то, легко увидеть вот взлеты во время выборов, то мы заметим вот это, это падение, то есть политические новости снижаются. Возможно, за счет того в феврале, что международные новости взяли на себя много внимания, это волнение в арабских странах, но прежде всего также и потому, что доля новостей не политического характера значительно выросла. Речь идет, конечно же, не только о, о сниженном внимании политическим институтам, партиям и, и, и лицам, речь идет еще и о том, политика для нас это, это, это деятельность, касающаяся наших основных проблем. Вот если понимать политику таким образом, то тогда, то тогда, конечно, тезис о деполитизации значительно усиливается. Вот уже скоро 10 лет, как мы наблюдаем за тем, как новости наблюдают за тем, что происходит в стране. И, и последние вот наши волны, конечно, дают нам в этом плане пищу для, для размышлений.